Ну, по-моему, прикольно получился прицеп этот. По сравнению с тем, как он с Голландии приехал, в каком он состоянии был. И, и сейчас, как бы, ну, совсем все по-другому. Еще, я же говорю, навесим резину новую. Потом еще попескоструем эти эти. И все будет нормально. Я вот сюда еще что-то на покрытие какое-то кинул бы, не знаю. Потому что вот это вот, ну, пока пускай так, конечно, будет. Но потом сюда какое-то покрытие мы кинем, и все будет... Нормально. И вот там вот, там где номерной знак, тоже я бы его зачистил и покрасил бы, и все. Все, что, ребятки, дядин Сережин номер я оставлю. Если кому-то тент нужен будет, то вы позвоните по номеру телефона и все, приедете. В Хмельницкому, конечно, его все знают. Так же, правильно? Все же Хмельницкому знают, где тенты ремонтируют? Конечно, все. Все. Номер телефона оставлю и будете звертатись. Все. Всем божа, гарного дня, пока.